Друзья, всем привет! Вы на канале Оля про Германию, и сегодня вас ждет видео, о котором вы давно меня просите. Это сравнение Германии с Польшей. Я не могла его снять для вас раньше по объективным причинам, просто потому что у меня было недостаточно опыта, недостаточно впечатлений, чтобы сравнить эти две страны. Но сейчас уже прошло чуть более полугода с тех пор, как мы живем в Германии, и я поднакопила для вас несколько интересных фактов и готова поделиться своими впечатлениями. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал и поехали! Скажу сразу, что здесь не будет какой-то однозначной оценки, только строго мои личные наблюдения, потому что в любой стране есть как свои плюсы, так и минусы. Поэтому я расскажу вам несколько фактов, а выводы вы уже делаете сами. Начнем, наверное, с главного вопроса, который интересует всех, кто собирается переехать. Это получение вида на жительство. Кстати, про получение вида на жительство в Германии и в Польше у меня есть два отдельных подробнейших видео. Ссылки на них я вам оставлю в описании под этим роликом. Здесь же скажу только одно. В Германии процесс получения вида на жительство мне показался намного быстрее и проще, чем в Польше. Потому что весь процесс здесь у нас занял всего 4,5 месяца, а в Польше 9 месяцев с момента подачи документов. А до этого мы ждали еще 3 месяца. К тому же большим плюсом Германии мне показалось то, что здесь во всех организациях говорят по-английски, и проблем с языком у нас абсолютно здесь не возникло никаких. В Польше же проблемы были, потому что с английским там действительно не так все хорошо. И можете сейчас писать мне в комментариях и закидывать меня камнями за то, что если ты едешь в другую страну, то ты обязан выучить ее язык. Но если честно смотреть на факты, то не каждый эмигрант сразу знает ее язык. Многие учат уже на месте. И поэтому при получении ВНЖ в Польше без знания польского языка у вас могут возникнуть проблемы. Переезжая в Польшу, вы должны быть к этому готовым. И вообще, если дело касается языка, то здесь стоит упомянуть не только документальные вопросы, но и вообще, в принципе, жизнь в Польше будет для вас сложной без знания языка. Магазины, все организации, вообще люди на улицах в Германии для нас намного проще без знания немецкого, потому что с английским здесь проблем действительно нет. Здесь практически каждый знает английский. В Польше же нет. Хочешь не хочешь, а польский язык придется выучить. Что касается цен. Польша на самом деле недалеко ушла по ценам и по уровню жизни от стран СНГ. В Германии же жизнь обходится намного дороже, но и зарплаты здесь, стоит отдать им должное, намного больше. Но обо всем по порядку. Если вопрос касается жилья, то здесь сейчас я буду сравнивать два города. Это Гданьск, польский город, в котором мы жили, и Дюссельдорф, это немецкий город, в котором мы сейчас находимся. Сразу скажу, что Гданьск это один из дорогих городов Польши, потому что он находится на море и считается курортным городом. Дюссельдорф же точно так же не самый дешевый город Германии. Итак, в Гданьске аренда нашей двухкомнатной квартиры нам обходилась в 1800 злотых, а в совокупности со всеми коммунальными платежами, это электричество, интернет и так далее, выходило около 2000 злотых. В переводе на евро это примерно 440 евро. В Германии, в Дюссельдорфе, цены на нормальные двухкомнатные квартиры начинаются от 800 евро. Причем за эти деньги в Польше вы снимете квартиру в новом доме с мебелью. В Дюссельдорфе же квартиры в основном сдаются в старых домах, годов так 50-х, и шанс того, что она будет с мебелью, близится к нулю. Потому что в Германии в основном квартиры сдаются без мебели, об этом я тоже уже говорила в одном из своих предыдущих видео. И еще вам очень сильно повезет, если там будет кухня. Но в основном здесь предлагаются такие варианты, что вам еще предложат выкупить эту кухню у предыдущих арендаторов. А в некоторых случаях предлагают выкупить еще и мебель. Причем, если вы соберетесь закончить свою аренду, то в основном в Германии нужно предупреждать хозяев за 3 месяца до того, как вы соберетесь переезжать. В Польше же в большинстве случаев достаточно предупредить за месяц. Что касается цен на продукты, то цены на хлеб в Польше начинаются от 3 злотых, а цены на молоко от 2,5. В Германии же эти же продукты вам обойдутся чуть дороже. Молоко от 1 евро, хлеб от 1,5.
Общественный транспорт. В обеих странах действует примерно одинаковая система общественного транспорта, а именно, что один билет действует на все виды транспорта, но цены заметно отличаются. В Польше билет на одну поездку в общественном транспорте обойдется 3,8 злотых, что примерно равняется 80 центам. В Германии часовой билет на общественный транспорт выйдет 2,9 евро. И я сейчас говорю про цены в Дюссельдорфе, потому что в разных городах Германии, точно так же, как и в разных городах Польши, цены отличаются. Ну и если уж мы заговорили о ценах, то стоит, конечно же, отметить и зарплаты. Германия в этом плане выигрывает больше, чем в 2 раза. Минимальная зарплата в Германии в 2021 году составляет 9,6 евро в час. В Польше же минимальная часовая зарплата 18,3 злотых, что примерно равняется 4 евро. Кстати, я думаю, именно на этой почве очень много поляков переезжают в Германию. И когда мы оказались здесь, я была поражена, насколько на самом деле развита миграция населения. В Польшу переезжает очень много выходцев из стран СНГ, а в Германии, соответственно, достаточно много поляков. Интересно, куда едут немцы и едут ли вообще? А вот налоговая система в Германии не такая выгодная, как в Польше, и здесь налоги могут съесть аж до 45% от вашей зарплаты. И процент вашего налога здесь зависит от суммы, превышающей необходимый минимум, и от класса. В Германии их 5. Но сегодня я подробно останавливаться на этом не буду. Если нужно отдельное видео про налоги в Германии, напишите мне в комментариях, я обязательно для вас его подготовлю. В Польше налоги составляют от 17 до 32%. И чем больше человек зарабатывает, тем, соответственно, больше налогов он платит. В Германии меня поразила страшная бюрократия. Когда я жила в России, я думала, что бюрократия там, но нет. Ребята, столько писем, столько бумажной всякой волокиты у меня не было нигде, так как здесь. В Германии нам просто приходят пачки писем от всех организаций, которые только возможны, от страховой компании, от пенсионной, от компаний, занимающейся радио и так далее. В общем, бумажками здесь документируется каждый чих. Если говорить о людях и их менталитете, то поляки, они очень близки к нам. Немцы же полностью подтверждают стереотип, тот, который сложился о них. То есть немцы очень правильные, пунктуальные, законопослушные. Это правда. Если же говорить о наших соотечественниках, то в Польше какого-то такого особенного отношения наших к нашим я не заметила. Какое-то оно остается ровное, знаете, а в Германии здесь 2 больших крайности. Первая крайность — это те люди, которые рады здесь нашим соотечественникам и готовы помочь просто по любому вопросу, всегда поддержат, всегда дадут какой-то совет дельный и примут тебя просто как своего. А есть та группа наших соотечественников, которые очень негативно относятся к своим же. Следующий вопрос, который мы с вами затронем, это вопрос экологии. Польша, конечно же, намного дальше ушла, чем страны СНГ в экологичных вопросах. Они уже давно сортируют мусор и стараются отказываться от пластика, но Германия в этом вопросе ушла намного дальше. В частности, пластиковых пакетов за полгода жизни здесь в магазинах я не встретила ни разу. В Польше же пластиковые пакеты пока что развиты достаточно хорошо. И Германия вообще, в принципе, очень щепетильно относится к вопросу пластика. И здесь даже вода в пластиковых бутылках продается отдельно от самой бутылки. Точнее, покупая в магазине воду, вы платите как за воду, так и за бутылку отдельно. Но эту бутылку вы потом можете пойти и сдать в специальных автоматах, получить за нее чек и на этот чек что-нибудь пойти и купить себе в этом же магазине. Стимулирует, знаете ли, не просто пойти и выбросить бутылку в мусорный контейнер, а все-таки не полениться и сдать пластик на переработку. Ну и еще один вопрос, который меня напрямую коснулся в обеих странах, это лечение зубов.
и там мне приходилось лечить зубы по страховке, но подход врачей к лечению зубов кардинально отличается. Если в Польше всем вообще пофиг на твои зубы, они просто высверлили кариес, залепили дырку и все. Не знаю, может быть, мне просто не везло с польскими стоматологами. Ребята, если у вас свой какой-то другой опыт, напишите в комментариях. Мне как-то не особо зашла польская медицина в плане стоматологии, а вот в Германии подходят к этому вопросу ответственно. Я уже рассказывала тоже в одном из своих видео про стоматологию в Германии. Один зуб здесь я лечила 3 месяца. Хотя у этого вопроса есть тоже своя крайность, и кто-то из вас, и даже не один человек мне написал, что, скорее всего, врач просто лечил какие-то несуществующие проблемы для того, чтобы побольше денег стянуть с моей страховой компании. Но, по крайней мере, могу сказать одно, что зуб мне здесь вылечили, и вылечили хорошо. В Польше же мне, наоборот, создали с ним такие проблемы, что потом вот я его здесь перелечивала. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, обязательно делитесь им с друзьями, если оно было вам полезно. Спасибо, что досмотрели его до конца. Пишите в комментариях свои вопросы, свои впечатления, свои наблюдения, и увидимся в следующих выпусках. Всем пока!